Прическу Ольги Бузовой в клипе на песню «Лайкер» фанаты назвали «гнездом», автор 22.08.2019. Ольга Бузова поделилась с поклонниками радостью. Новый клип певицы на песню «Лайкер» стал топовым в рейтингах Ютуба. В связи с этим Оля начала публиковать кадры съемочного процесса. Но вот фанаты не оценили образ певицы и жестко раскритиковали ее прическу. Апостроф закрывающая круглая скобка точка с запятой закрывающая фигурная скобка. Ольга Бузова становится популярнее день ото дня. Новый клип на песню «Лайкер», который был опубликован на Ютубе, собрал уже более 3 миллионов просмотров и стал топовым в рейтингах. В социальной сети Instagram артистка поделилась своей радостью с подписчиками. «Одно место в трендах Ютуба. Мои хорошие, мои люди, я проснулась такой счастливой. Несмотря на то, что я нахожусь за 1000 километров сейчас, я чувствую вашу любовь», написала Оля под свежими снимками, на которых запечатлена в разных образах, подобранных для клипа. Но не все образы поклонникам пришлись по душе. На одном из фото Бузова позирует со свободным пучком на голове. Именно эта прическа напомнила фолловерам гнездо. Напомним, что в середине июля знаменитость нарастила волосы, которые достигают уровня ягодиц. Именно наращенные волосы, уложенные в прическу, не понравились пользователям. Прическа, гнездо, прическу сделали плохо, неаккуратно, даже пряди наращенные видны, что это за жуткая нашлепка на волосах. Как у старой бабки, гнездо на волосах ужас, на башке что-то страшное, образ Зины Моторкиной из деревни Верхние Пупки. Прическа, я упала с самосвала, потеряла голову. Возмущаются фолловеры, многие упрекнули Ольгу Бузову в плагиате. Одни подписчики считают, что она украла идею клипа Оли Поляковой, другие же усмотрели, что певица пытается повторить образы Дженнифер Лопес. Кстати, это не первый раз, когда фанаты замечают сходство Бузовой и Джей Ло. Например, в клипе на песню «Водица» у зрителей не возникло сомнений в копировании образа американской поп-дивы. Апостроф закрывающая круглая скобка точка с запятой закрывающая фигурная скобка.